Нового года, и одна из песен, которая есть у нас, также напоминает, что время проходит быстро, нас не жалея, нас не щадя. И давайте дорожить временем, благодарить, как я говорил чуть раньше, Бога за все то, что мы имеем. А имеем мы очень много. Пусть Господь благословит и укрепит нас идти дальше за Ним и достичь главной цели. Чистый жемчуг Господу отдай.